Добрый день, ребята. Значит, если вы уже смотрите это видео, значит, у вас, наверное, то ли машина R-класс, то ли ML, и у вас появился стук в передней подвеске. Значит, в YouTube есть некоторые версии, что у нас может стучать, что не может стучать, где что надо подкладывать, куда ехать. Я это все пересмотрел. На своем R-классе это у меня появилось через год езды. И получилось так, что стук начал появляться довольно равномерно и, как говорится, прирастающим способом. Поехавши на станции диагностики, по ходовой части у меня не было никаких замечаний. Машина в идеальном состоянии. Ни шаровые, ни подвеска, ни рычаги, ни верхние, ни нижние. Одним словом говоря, машина в идеальном состоянии. Но стук был. Значит, и на стенде амортизаторов проверяли. Стука нету, никто его не слышит. Только при езде и получая даже так, не так, чтобы каждый раз он простукивал. Но бывало, что какую-то, если так можно выразиться, определенную фреквенцию мы поймали, когда колесо трясется, вот он начинает стучать. Если плавно в яму заехать, выехать, даже иногда его не было. Ну и в конце концов, просмотрев ролики ребят, которые уже ставили насчет этой темы, получилось так, что ничего не спасло. Стук как был, так и остался. Грубо говоря, я в эту проблему уже угрохал 400 евросов, да, и проблему, скажем так, решил. Стоящая проблема 50 евро. Значит, если кто-то смотрит это видео в России, я нахожусь в Латвии. Большое спасибо ребятам, которые в России это популярно ставят, да, так что я поэтому разговариваю именно на русском языке, чтобы вам тоже было понятно, и все-таки, как говорится, общими усилиями мы эту проблему решим. Значит, я поменял даже шаровые, потому что на S-классе у меня было так, что тоже появлялся какой-то определенный стук, который никто не мог найти откуда. Но, в конце концов, трое механиков, пересмотрев автомобиль, сказали, вот подозрение на эту шаровую. Значит, как говорится, опыт какой-то был, поменял шаровую даже. Верхнюю, нижнюю рычаги поменял. Ничего не поменялось. Значит, сейчас я вам покажу, у меня запчастей от этого всего ремонта осталась целая гора, и могу наглядным образом показать, что и где стучало у меня, поскольку многие у вас тоже искали эту проблему и не могут найти. Я считаю так, что я ее уже нашел, так что если у кого-то еще стучит или только началось, можем начинать с этого. Так что пошли посмотрим, что у меня там от этого всего осталось. Так, значит, что мы видим? Вон стойка амортизатора от R-класса. Значит, конечно, это все без пневмоподвески, да? Осталась целиком одна. Вон верхняя часть. Это, которая является отбойником. И здесь у нас даже такая же запчасть уже в распиленном виде, потому что мы в своих экспериментах дошли до того, что мы даже начали распиливать запчасти Мерседеса, чтобы понимать, чем он дышит. Значит, объясню. С самого начала ребята говорили, что здесь просто нет одной запчасти, которая закрывает на машине уже эту часть железякой. Кто знает, тот поймет, о чем я разговариваю. Что стучит якобы вот эта вот втулка, что тут надо подкладывать какую-то резину. Пропробовали, не помогло. Значит, тут вылазит шток амортизатора, чтобы всем было понятно, что это есть. Вот она находится, эта запчасть. Значит, было поставлено и здесь резина, чтобы закрыть. И все целиком закрывали. Ничего не помогает. В принципе, в теории она стучать не может. Мы даже вот эти резинки все отсюда вынули. И тут тоже внутри есть такая пластмассина, которую я сейчас пальцем просто достать не могу. У нас уже было подозрение, что она стучит отбойником каким-то образом, да. В конце концов, могу сказать, эта штука, я бы ее хотел назвать даже хрень, стоит 266 евро в Латвии. Оригинальная запчасть. Меня просто задушила жаба, чтобы ее покупать, потому что здесь есть? Это три винта, полкило железа и какая-то резиновая втулка. Значит, что мы сделали? Мы взяли вот эту байду, распилили, чтобы понять, чем же она дышит внутри. Значит, смотрим. Если мы ее разбираем с нижней части, значит, вот этот отбойник находится здесь. Спилили верхнюю часть. Что здесь есть? Есть резиновая втулка, сквозь которую пролазит амортизатор. И оказывается, она, как silent block, сейчас я ее выдавлю, значит, впрессована вот сюда. Значит, в принципе, кто говорит, что она может стучать вот в этом месте, как бы прыгать и закрывать ее железо, подставляя сюда резину, это по нашей логике, по-моему, теоретически невозможно. Потому что она здесь зажата, она уперлась вот сюда, и так она стоит. Значит, если этот стук реально от этой втулки, то она уже ходит здесь. Просто мы ее распилили, поэтому она сейчас у нас ходит. Если она начнет ходить, вы реально увидите на этой железяке отбой, реальный отбой это будет. И я думаю, что вы, разобрав амортизатор, сразу это увидите, потому что она уже, в принципе, отсюда выскочит, потому что держит-то ее ничего не больше, как это кольцо.
Значит, вот оно запрессовано, и тут оно сидит. По теории, если тут закрыто этой железякой, она не может уже стучать. Это, ну, я думаю, нереально. Поэтому нечаянно, когда мы уже тоже были в ступоре, что у нас стучит, мы просто решили, чтобы понять, что это вообще амортизатор, поменять амортизаторы местами. И когда мы сняли и рядом положили два амортизатора, мы увидели одну интересную вещь. Вот в этом месте, где у нас стоит вот эта пластмасса, вот она здесь, просто они какие-то регулировочные. Есть тоньше, есть пошире, есть они всякие, да? Что мы увидели? Что на одном амортизаторе это резина. Вот это резина. Значит, идет пружина, идет резина, и потом идет пластмассовая фигня. Эта резина была сжата до такой степени, что показалось довольно странным. А на втором амортизаторе, это тоже уже, ну, скажем так, бэушный, была намного лучше. И наше подозрение, что является, может быть, даже в теории, кто не мог додуматься, что пружина ведь это все сжимает, и стук здесь невозможен. Получилось так, мы разобрали эту стойку, под эту резину и эту пластмассу вырезали вот такую вот резину из сантиметровой упругой, ну, скажем, резины, которая в советское время являлась какой-то покрытием стадионов, черные такие квадратные плиты были, они сантиметр толщиной, подставили такую фигню сюда, собрали амортизатор, и весь стук пропал. Никакие резинки здесь, ничто больше нас не спасало. Я позвонил мастерам, которые занимались моей машиной уже с этим амортизатором, которые сказали, не приезжай к нам больше, потому что уже надоело, и у тебя там ничего нельзя найти. Значит, позвонил, они мне не поверили. Я говорю, ну, можешь верить, можешь не верить, за что купил, зато продал. Весь этот стук спасла одна единственная резина толщиной в сантиметр между оригинальной резиной под пружину и пластмассовой фигней. Значит, я купил амортизаторы. Купил вот эту фигню, работа, шаровые рычаги, все у меня обошлось более 400 евро по латвийским ценам. Это стоит 266 евро, если покупать новый. Новый амортизатор, если кто-то говорит, что он стучит, он стоит 230 евро. Значит, грубо говоря, 250 евро обходится этот комплектик без пружины. Пружина еще 50. Значит, ну, если кто-то хочет менять новое, то да. В сервисах сразу в Доминице, что является мерседесовским официальным дилером, сказали, надо менять эту хрень. Я посмотрел ее комплектацию, и что получилось? Она продается, значит, целиком вот такая вот. Еще, по-моему, вот с этой пластмассой, которая здесь пыльник, то бишь есть амортизаторский, на нем надет. И в соответствии вот эта новая резина и новая пластмасса. Конечно, сразу перестанет стучать, потому что мы купили новую резину. Она во всем виновата. Так что, ребята, если у кого-то стучит 164 кузов, 251, то бишь РК, МЛ-ка, может быть даже ГЛ, но я не видел, по-моему, ГЛ с пружинами, может и есть, может нет, но подвеска там, по-моему, такая же, как и на МЛ, то, если не хотите тратить денег, я думаю, снять стойку амортизатора сами можем даже без проблем, разобрать амортизатор и первое, пробуем подставить сюда резину. Если стук пропадает, пишите в комментариях, что это сработало, чтобы я был даже уверен, что получилось у меня это и спасло вас. Если нет, было бы неплохо под комментариями еще что-то кидать, потому что, насколько я понимаю, у R-классов это болезнь, и многие эту проблему пытаются каким-то образом решить. Так что, ребята, если понравилось, ссылка будет снизу еще поставлена того видео, откуда я начал искать эту проблему. Но если кому-то помогло, я буду очень рад. Так что, ребята, удачи вам, и чтобы наши машины не стучали.